Стихотворение Евгения Евтушенко «Мать». Прекрасна мать с ребенком на руках, но от нее на волю рвется мальчик, такой неукротимый атаманчик со стружками льняными на висках. Вкушая молоко, протертый суп, уже он горьким бредит и соленым, и крепким белосахарным собором во рту его восходит первый зуб. У матери от счастья в горле ком, когда ее всевластный повелитель сидит, как император Петр Великий, на троне, притворившийся горшком. Но где неуловимейшая грань, когда, лукавя каждую веснушкой, ребенок притворяется игрушкой и начинает матерью играть? Уже он знает, маленький хитрец, катаясь в ловкой сыгранной подуче, что все получит, если мать помучит. И получает это наконец, а там, где надо, лаской возьмет. На шее несмышленышем повиснув, ну а в головке каверзный провизор отмеривает слезы или мед. Мать верит, что правдивы мятежи, и с целью распускаемые сопли, чужие сыновья на все способны, но не способен собственной ко лжи. И вдруг однажды явно он солжет, и пошатнется самое святое, и ложь ребенка серной кислотою слепое сердце матери сожжет. Мы все когда-то начинаем лгать, но сколько бы в грядущем и прошедшем мы с вами не обманывали женщин, есть первая обманутая. Мать.